Хочу показать вам монастырь Хорвираб. Ключевой монастырь в Армении. Вот такая вот красота, стены. Сам монастырь, 17 век. Сегодня, к сожалению, туман, но здесь должен открываться лучший вид на Арарат. Священная гора армян. Сейчас мы пропустим тут людей, сами пройдем тоже. И вот вы можете видеть Арарат во всей его красе. К сожалению, с погодой не повезло. Смотрите, какой прекрасный вид. Чудесный. И это место славится не только этим видом, но и монастырем Нараванг. Рассматривался монастырь для включения в список всемирного наследия ЮНЕСКО. Строил его некий архитектор Мамик. К сожалению, никто не знает, как его зовут. Обросло легендами это все место. Почему он это строил, как он так быстро это построил. Там любовные всякие интриги шли. Монастырь удивительный тем, что он двухэтажный. К сожалению, на второй этаж сейчас пройти нельзя. Он закрыт из-за травмоопасности. Удивительным тем, вот вы видите, нижняя часть, первый этаж, удивителен тем, что этот первый этаж — это усыпальница. То есть здесь сам монастырь находится сверху. К сожалению, проход туда сейчас закрыт. Еще такая вот церковь стоит здесь. Тоже двухэтажная. Очень красивая. Смотрите, вокруг везде эти красные горы. Классно. И сейчас туда мы тоже зайдем. Там есть, на самом деле, очень интересный архитектурный стиль, как это делалось, как это сделано, всякие там орнаменты и так далее. Вот это непонятно что. Вот эта вот вещь использовалась как холодильник, хранилище для всяких продуктов, вина и так далее. Когда-то давно. Сейчас вам еще раз покажу вид с другого ракурса. Люди гуляют. Посмотрите, какое чудесное место. Прекрасная Армения. Вот так это сумасшедшие виды, на мой взгляд. На церквях чем-то везде все расписано. Кресты стоят, какие-то надписи. И вот мы видим, лежат надгробия, которым нам не оставляет выбора, кто это все создавал, пройтись, потому что есть тоже легенда, что и внутри также. Сейчас покажу. Так это все выглядит. Туда сейчас еще зайдем. Видите, второй этаж. Пойдемте, выйдем. Вот опять же показываете надгробия. А проходиться по ним надо для того, чтобы... Ну, это понятное дело, что непростые люди лежат. Проходиться по ним надо, чтобы Господь их возвысил. Такая вот красота. Мы находимся в птичьей пещере. Такая вот интересная штука. Сейчас людей обойду. Фото здесь снимай, не снимай, ни черта не будет понятно. Камни и камни. А вот на видео как-то вот более интересно. Здесь вот
происходят раскопки. Что-то нашли. Вот по вот этим веревочкам было. Сейчас пройду людей. Земля. Вон там какие-то штуки нашли. Лос-Анджелесский, какой-то ирландский университет и армянский. Вот такая вот интересная пещера. Тут жили летучие мыши. Они сбежали в другую пещеру, потому что тут много людей. Птичья она называется, потому что там... Сейчас, если дойдем, мне кажется, на видео как будто игра какая-то. Или фильм страшный. «Спуск». Смотрели фильм? Вот что-то типа того. Сейчас покажу гнезда ласточек, которые тоже отсюда сбежали, потому что людно слишком. Такой вот открывается классный вид на армянские горы. Мне кажется, очень живописно. И вот сейчас дойдем до гнезд ласточек. И все, закончим. Колючая проволока. Это не тюрьма. Вон там вход. И вон там сверху можно видеть гнезда ласточек. Ну вот осталось нам самую главную святыню Армении посетить. Называется монастырь Эчмиадзин, святого Эчмиадзина. Пройдемся по территории. Что вижу, покажу. Что успел узнать. Вот, собственно говоря, слева находится библиотека большая. Здесь мы проходим мимо множества хачкаров. То есть это переводится как крест-камень, да, собственно говоря, с давних времен это все делается. То есть есть они попроще, есть посложнее. То есть на камнях выбиты такой цветущий крест, вот этот вот армянский. И, ну, и дальше уже различные орнаменты. То есть вот эти вот три вообще очень знаковые вещи. Они для армян очень важны. То есть там что-то с Карабахом связано. И вон там вдалеке, сейчас мы к ним подойдем, стоят два самых больших хачкара в мире. Из мрамора, если я не ошибаюсь. Внешне, по-моему, мрамор. Так, что тут еще показать? Здесь существует семинария, сейчас где-то около 200 студентов в ней. И вот это вот то, что вы видите, красное, красными блоками сделанное здание, это общежитие семинарии. То есть там живут студенты. Вот это вот уникальное строение. Круглая церковь, потому что практически все круглые церкви в Армении были разрушены. И надеются, что никакое последующее землетрясение, которое может случиться, не разрушит вот эту вот церковь. Дальше. Пока подходим к церкви святого Эчмиадзина, скажу, что мы посетили музей, и у меня прям таки пачка отвисла от артефактов, которые там хранятся, и частички креста, на котором был распят Иисус, и копье, датируемое как раз 1 веком, тоже с Иисусом связанное, и мощи, там и Николая Чудотворца, и различных других святых, очень важных в христианском мире. Конечно, музей посетить, если тут будете, обязательно стоит. Он находится на территории резиденции, где живут все главные представители армянской церкви. И это увидеть, конечно, стоит. Прям у меня от артефакта к артефакту
глаза все шире и шире становились. То есть там и книги древние, и прям совсем, да, и хорошо сохранившиеся, и многое другое. Вот мы подошли к церкви святого Чмиадзина. Она сейчас на реконструкции. Внутрь не пускают, кстати. В этом монастыре не проводят свадьбы. Ну, как бы такое вот необычное дело. Вот здесь проводили раньше литургии, сейчас они в другом месте проводятся, так как он на реконструкции. А вон в том здании крещение проводится, процедура крещения. И чё, вот он сам по себе, в принципе, красивый. Еще необычно для Армении он украшен, неизвестно, что будет после реконструкции, конечно, он украшен различными фресками, росписями внутри. То есть это обычно все церкви у них очень простенькие, а здесь, кстати, редкая вещь, редкий момент. Этот храм, как и многие неразрушенные храмы церкви, ну, собственно говоря, пережил Советский Союз, и даже однажды он был во время Советского Союза реконструирован. То есть происходила реконструкция для улучшений. То есть не для того, чтобы его там разрушить или еще что-то, а для того, чтобы улучшить. Так вот армяне и на самом деле грузины смогли все-таки в свое время отстоять свои интересы по поводу религии, потому что это, конечно же, их культура. Вот эта колокольня. А сейчас пример покажу, кстати, как оно примерно внутри, ну, чтобы было понятно, что это не просто такой вот камень, да, как все остальные их церкви внутри, а тут она все-таки с росписями, потому что для армянских церквей это очень редко. То есть посмотрите, даже вот вход, чтобы было понятно, как это все прекрасно выглядит. Ну вот как-то так. Приезжайте в Армению. Вот мы пришли в одну из главных святынь армянской церкви. Церковь Святой Гаене. Когда-то игуменья сюда пришла по имени Гаене. И, собственно, здесь скончалась. На этом месте построили такую вот прекрасную церковь в 630 году. Не в 1600, а в 630 году. Церковь также входит в список всемирного наследия ЮНЕСКО. Осталась практически в неизменном виде. Сейчас идет литургия внутри. Сейчас попробуем зайти, что-нибудь снять. Кстати, там под слово из головы вылетело. Ну, в общем, там лежит могила как раз святой Гаене. Ну и напоследок мы заехали на руины храма Зварноц. Сейчас заходили в музей, там макет этого храма присутствует, как это все выглядело до вот этого вот разрушения, наверное, и так далее. Но тем не менее, в какой-то момент почему-то решили, просто это все выглядело как холм, почему-то решили, что надо вот здесь произвести раскопки, и вот раскопали, что-то восстановили, и появилась вот такая вот, такие вот остатки от храма. Как-то так. Там 600-е тоже года, не 1000, а просто 600-е года.
Андрей,